Добрый день, с вами Светлана. Сегодня мы посмотрим грабеж среди бела дня в прошлом году, произошедший в Лувре. Украли драгоценности. Скажу сразу, для меня такой разбор, такое преступление из серии вопроса, какой формы Земля при наличии фотографии НАСА, да, из космоса. Потому что, как правило, такие драгоценности крадут под заказчика, они дальше идут в частные коллекции. Естественно, где-то они, если всплывут, безусловно, будет понятно, да, что цепочку можно отследить, откуда вообще они пришли. И, как правило, если их вот так вот похищают дерзко, они какое-то время где-то лежат у кого-то в закромах, да, их, возможно, даже никому не показывают. То есть это делается под заказчика, естественно. Что у нас случилось в Париже? В прошлом году в Лувре преступники подогнали автовышку к окну, к одному из окон в галерее Аполлона. Причем это не первый раз хищение именно вот таким способом. Там незащищенное окно. И зашли в зал, в эту галерею через окно, разбили кубы, в которых лежат драгоценности. При посетителях прям все это вынесли. Я вам ссылочку прикреплю. А сейчас мы посмотрим, были ли там оригиналы, что похищено в Лувре. Вообще, оригиналы ли они похитили в Лувре. Вообще красивые очень драгоценности похитили. Ух ты, ух ты. Это было очень хорошо спланированное преступление. И, скорее всего, часть драгоценностей никогда не найдут. Сразу оговорюсь, что пока преступники бежали, они сломанную тиару, по-моему, выкинули на дороге. Просто выкинули на дороге, бросили. И уехали дальше. А еще часть драгоценностей позже были найдены у Миндича. Это кошелек Зеленского. В Российской Федерации он, по-моему, экстремист-террорист. Почитайте, там в ссылочке будет. То есть, возможно, пути ведут к Миндичу, но не только к нему. Украдены были оригиналы. Вот сразу показывают, что украдены были оригиналы. По дьяволу, по смерти, умеренность, четверка пентаклей, оригиналы украдены были. Да, это были именно реликвии страны. Да, 100% были украдены оригиналы. Кстати, тот комплект, который на фотографии, он как раз был и найден у Миндича в ходе обыска. Да, оригиналы, конечно, принадлежали императрицам. Вот, императрица, маг выпал. Это именно украшение императриц. Неплохой улов, что я могу сказать. Хорошо. Кроме Миндича, кто-то еще входил в эту группу и был заказчиком. И куда ведут следы? Кстати, очень рекомендую, кто будет в Москве, посетить Алмазный фонд в Российской Федерации, в Москве. Там очень красивые украшения, и там вот реально бункер. То есть для меня было поразительно, когда готовилась к разбору. Я читала, всегда ищу информацию, прежде чем делать разбор. Ну, хотя бы минимальную какую-то, да, спарсить информацию, чтобы понимать, о чем речь, чтобы хотя бы 10 минут логично изложить, что там и как было. И у меня в первую очередь возник вопрос, как так в Лувре просто вот заходи и бери драгоценности. Вот у нас наши молодцы, в России все вообще не так. То есть настолько там охрана классная, там даже окон нет. Там вот реально бункер. Никто у нас ничего не утащит из драгоценностей российской короны. Рекомендую всем сходить. Это незабываемое впечатление, вы на всю жизнь запомните. Очень прям рекомендую посетить Алмазный фонд. Обязательно с паспортом. Это не офшор, только по паспорту. Еще и предзапись могут вести, кстати.
И иерофанты договорились, смотрите. И все это было вот молниеносно происходило, все. Подобрали людей, которые им это сделают, организуют. Кстати, преступники увозили драгоценности в гараж. Причем так это все, знаете, неторопливо. Никто там не суетился. Несколько раз они приходили, открывали эти украденные кофры и любовались драгоценностями. Но я их понимаю, там, конечно, красота такая, дух захватывает, когда ты еще такое в руках подержишь. Некоторых там даже задержали. Заказчик, скорее всего, был один в цепочке, но сами драгоценности, которые были похищены, там несколько лотов, они были розданы разным людям, и находятся они в разных, ну, буквально в разных частях света, скорее всего. Я думаю, они осели в частных коллекциях у вот этих вот иерофантов. Конечно, такой трофей, это крадется не для того, чтобы жену выгуливать, да, с друзьями в этих драгоценностях. Это крадется для того, чтобы вечером под шум водопада на собственном земельном участке, под треск дров в камине, с дорогой сигарой, с дорогим алкоголем, сесть, поразмышлять о жизни, посмотреть на закат, потихонечку самому из сейфа достать эту красоту, полюбоваться, ее к колбу приложить, да, подумать, какие люди знаменитые, да, это надевали. И это похищено ради того, чтобы иерофанты были причастными вот к этой вот истории, да, могли себя ощутить как инициация, да, через вот эти драгоценности, инициация вот приблизиться к тем людям. Все спрятано, конечно, все, ну, конечно же, все спрятано, вот. По отшельнику все спрятано. По отшельнику все спрятано. По четверке мечей фиг вы что найдете. Не найдут. Уверена, что не найдут. Может быть, спустя годы где-то всплывут, как некоторые такие же похищенные драгоценности и лоты позже всплывали на аукционах Сотбис, но проходил очень большой временной промежуток. То есть это будет лежать у них в закромах, и буквально вот одна пара глаз заказчика, да, достал, полюбовался, потрогал, когда никого нет, даже хвастаться никому не будут. Вот такие дела. Все, всем хорошего дня. Обязательно поставьте лайк на это видео, подпишитесь, задайте свои вопросы в комментариях, если вы хотите, чтобы я что-то разобрала. Мы обязательно это разберем. Связь со мной через электронную почту. Она указана в описании видео. Также проходите всегда в описании видео. Там обязательно в закрепе будет что-то интересное, чтобы вы могли смотреть качественный контент. Потому что я фильтрую очень сильно контент. И если я что-то ложу в закреп, то вам тоже есть смысл подписаться на этих авторов. Вам это однозначно принесет пользу. Пройдите видео Нелли Алаяровой. Посмотрите, что там лежит в закрепе, это очень важно. Это ссылки на видео, как понять, что жертву обрабатывают мошенники, как вы можете противостоять, что делать. И, конечно, обязательно будьте внимательны, присматривайте за своим кругом общения, фильтруйте. Смотрите, что у вас социально незащищенная категория ваших родственников делает, не попали ли они в лапы мошенников. Обязательно детей интересуйтесь, что делают дети, потому что дети тоже в зоне риска. Почитайте просто ради интереса, сколько детей сейчас из сейфов родителей отдают мошенникам, ну, миллионы, буквально миллионы. Потому что там на детей тоже ведется воздействие. Такая жизнь, придется подстраиваться. Всем хорошего дня, отличных выходных.